Всем привет, ребят, с вами канал Останови. Сегодня обзор на вот это, вот природу, тут листики. У нас чуть-чуть ветерок дует, но такое чувство, что сегодня у нас скоро пойдет дождь сейчас. Да уж прям вообще. Скоро дождь пойдет. Вообще не радует погода. Вот так, ребят, вот такая погода у нас. А у вас какая погода? Пишите комментарии, пожалуйста. Как всегда, дождюга. Будет скоро. А вот там, кстати, дети играют там. Вот, тоже. Тут. У нас тут дома тоже вот эти растения. Ну, на улице красивее, но это алоэ. Ну что, всем пока. Обзор на природу, вторая часть закончена.